Ну, основная проблема на сегодняшний день в секторе водоснабжения водоотведения, что практически все водоснабжающие организации и предприятия, значит, ну, небольшой износ, они находятся в крайне сложном э, и техническом, экономическом и финансово-экономическом состоянии. Для этого значит, на сегодняшнем совещании было принято решение о внедрении эффективных тарифов для говорить, оздоровления, реабилитации отрасли, в том числе финансово экономическое и техническое переоружение. А, то есть повышение тарифов непосредственно связано именно с процессом того, что нужны средства для оздоровления механизма? Да, абсолютно. Значит, э, повышение тарифов крайне необходимо для оздоровления водоканалов, чтобы затраты, которые они сегодня несут, фактически затраты на содержание и эксплуатацию наших систем водоснабжения водоотведения, покрывали, эти, значит, э, чтобы предприятия не были убыточные. И второе, это деньги направляться будут на реконструкцию модернизации систем, которые максимально изношены. А что касается вот кадров? Сказали, что все-таки плохой менеджмент на сегодняшний день существует, и Квалификация кадров, тоже не на самом лучшем уровне. На сегодняшний день в отрасли минимальная зарплата. Поэтому, конечно, будем говорить не во всех водоканалах, но во многих водоканалах. Значит, сегодня проблема с с проблема с управлениями. То есть новые молодые значит, кадры, которые хотят прийти работать на секторе водоснабжения в этот день, не всегда могут прийти на такие зарплаты достойные. В связи с этим часть тарифа будет направляться, конечно, в повышение достойной зарплаты. То есть окончательно тарифы поднимутся где-то до 2015 года, то есть поэтапное ведение, да? Тарифы будут однозначно поэтапные, мы же не можем ввести, то есть нам нужны огромные средства, значит, порядка 2-3 триллионов тенге, в принципе, на все водоснабжающие организации нужны. Мы не можем ввести сегодня тарифы за 1-2 года, которые покроют все эти затраты, нет, конечно. Поэтому поэтапно будет период до 2015 года плавный, значит, при этом население у нас страдать не будет. Почему? Потому что у нас предусмотрено государство государстве, предусмотрено жилищное пособие, жилищная помощь, которая будет компенсировать для населения. А можете подробнее о жилищной помощи рассказать? Помощь для социально-удиленных слоев населения, значит, предусмотрено, маслехаты каждого города, каждой области принимают решение и свыше определенной суммы значит, сумма субсидируется, компенсирует все коммунальные затраты, и не только вода. Все коммунальные затраты субсидируются государством за счет средств местного и в случае необходимости республиканского бюджета. Uh -huh. А скажите тогда, вот вы можете конкретно, да, например, вот привести? Вот если, скажем так, сейчас вот все-таки. Тариф зависит от объема потребления. То есть если вот брать на так, что вот мы слышим на опыте города Шенкета, те, кто потребляет больше трех кубических метров за месяц, да, то платит, соответственно, больше денег. Это называется дифференциация тарифов как по объемам потребления. Значит, что это значит? Сегодня на хозяйственные питьевые нужды, значит, каждому потребителю, например, человеку, необходим определенный объем воды. Свыше этого, кто хочет потреблять, использовать да, на, а, там, не знаю, на бассейны и так далее, да, на какие-то другие нужды свои, пожалуйста, он должен платить дороже. Насколько? Это будет определено в каждом городоканале, определенно, исходя из возраста. То есть пока цены еще не определились, да? Нет, цены уже фактически определились, просто их надо вводить и смотреть через государственные структуры АДС, Жкх Рем будет это все рассматривать.